Днее утро, 24 февраля 2023 года. Нет еще 4 часов утра. Часы вот толку через несколько минут будут бить 4 раза, в Германии 4 утра, в Украине 5 утра. Ровно год назад началась война. 24 февраля 2022 года я была в Харькове у дочери. И в 5 утра мы проснулись с ней под жуткие взрывы. Началась война. 24 февраля, первый день войны, мы провели в метро. Два раза приходили домой, чтобы покормить животных и выгулить их. Ночь с 24 на 25 февраля мы провели в бомбоубежище, и утром на машине со всеми животными выехали с ней в Изюм. Под Чугуевом мы попали под обстрел, чудом проехали этот участок. Неделю были в Изюме, и 4 марта 2022 года мы выехали из Изюма. Накануне, вот сейчас, я пересмотрела все свои видео, которые были связаны с уездом из Украины. И смотрела их не потому, что я забыла что-то. Наоборот, я смотрела и и понимала, и я знала, и я помнила, я все помню до мельчайших подробностей. Все помню до мельчайших подробностей. И весь этот год прошел в тревоге, в слезах, в горе. сколько людей погибло, сколько жертв, разрушений. Очень больно об этом говорить. Это время никогда не забыть. Никогда.